актив наш позитив. Добрый вечер на Костромском информационном телевидении очередной выпуск программы Тайм Аут. студии Эдуард Васильев. В Костроме состоялся семинар по развитию футбола в регионах. Приехало много интересных людей из России и Европы. Итак, день первый. Документ предполагает взаимодействие с этим документом, нашу совместную деятельность с целью развития футбола. Причем э, не э, только футбол профессиональный, а в большей степени футбола детского, футбола, юношеского, массового футбола. Э, документ как раз нацелен на то, что мы совместными усилиями, с футбольным союзом реализовали эти задачи, очень важные для страны и для спорта. Я уже сегодня сказал гостям о том, что э, футбол вырабатывает командный дух, а вот, э, команда она всегда предусматривает патриотизм. Но можно говорить о каких-то конкретных, допустим, о инфраструктуры или улучшении инфраструктуры? Значит, документ предусматривает, в том числе, участие Союза в интересах региона, в расширении инфраструктуры футбола. Это, правда, есть, хотя в большей степени, мы с вами прекрасно понимаем, это задача общего государства. Футбольный Союз занимается, собственно, вопросами, связанными с подготовкой спортсменов, с правилами игры вот на, на этом широком абсолютно рынке футбола, который сегодня предусматривает и любительский, и профессиональный спорт, и бизнес в том числе. Вот таким образом. Михаил Александрович, некоторое время назад была пресс-конференция в Ярославле, когда ваш предшественник Вячеслав Колосков вот, ответил на мой вопрос развития футбола в регионах. Он сказал, что если губернатор любит футбол, то футбол будет в регионе. Как вы? Я бы сегодня сказал э, наиболее точно, что без объединения усилий общественной организации таковой является Российский футбольный союз, и возможности властей, руководителей регионов эффективно развивать футбол достаточно сложно. Это в том числе касается таких вопросов, как развитие инфраструктуры. И здесь совершенно очевидно, мы рассчитываем на поддержку и к счастью ее получаем руководители регионов и, конечно же, Сергей Константинович. В этом плане я еще раз хочу подчеркнуть, что мы, подписав документ, объединяем усилия и возможности двух региона и общественной организации Российский футбольный союз. У нас есть ряд программ, которые мы намерены реализовывать в Костромской области, в том числе это предоставление футбольных полей и эта программа российским футбольным центром достаточно успешно реализуется, мини-футбольных полей. Мы намерены вместе реализовывать программы повышения квалификации специалистов в сфере футбола. И я думаю, что совместно с регионом, Федерацией Костромской области мы эти программы будем последовательно реализовывать. Зварь я в продолжении вашего вопроса, чтобы у нас сегодня вся спортивная общественность не подумала, что я губернатор тебе кинется <с от с> спорту. Вот. На самом деле, конечно, в первую очередь физическая культура. Потому что это все средства, которые мы сегодня направляем в направлении физической культуры спорта, это средства налогоплательщиков. И, конечно, налогоплательщики в первую очередь озабочены тем, чтобы дети не болтались по улице, чтобы дети были здоровы. Что касается футбола, я уже говорил, что футбол это сегодня наиболее массовый вид, вид игровой, вид командный, вид, который элемент этого вида в том числе используется в тренировочном процессе в других видах спорта, очень активно используется. И мы прекрасно понимаем, что любительский футбол, он в отличие от многих других видов, технических видов, видов, которые требуют специальных условий проведения тренировочного процесса соревнований, он наиболее демократичный и во многом не требует больших затрат. Поэтому, без сомнения, по всем этим причинам мы готовы поддерживать Прежде всего, хотел бы поблагодарить за проявленные интересы. Для нас это большое удовольствие быть здесь. Before we even entered the city, with uh, the national group, with the songs and the bread and, and the salt, really showed uh, how much the sport and the football is appreciated here in this region. Уже на подъезде surprise городу нас ожидал приятный сюрприз на встретила лофальперная группа с песнями, плясками, хлебом, солью и это уже говорит о том, насколько спорта и футбол конкретно важен для региона. Uh, FIFA has 209 uh, national associations and the uh, Russian Football Union is one of them, but it's one of the very important ones.

И не только в связи с размерами нашей страны, но и в связи с потенциалом развития футбола, в связи с нашей историей, с успешными выступлениями футбольных команд как в период существования Советского Союза, так и сейчас в период существования России. And we strongly believe and uh, uh, press the fingers that uh, your national team would qualify now for the next uh, World Cup, which is in Brazil. И мы уверены в этом и болеем за вас, что национальная сборная России пройдет на следующий финальный турнир чемпионата мира 2014 года, который пройдет в Бразилии. And that's why we are very pleased and happy that uh, the president and the management of the Russian Football Union invited us to assist them and help them to make sure that this positive development continues in the future. потому что президент Российского Футбольного Союза и руководство Российского Футбольного Союза пригласило нас сюда для того, чтобы мы смогли помочь пройти этот путь и разработать конкретные планы. So looking at the development of the grassroots football, women football, professional football, but also to make sure that there are enough marketing activities, enough sponsorship, enough funds to, uh, to pay for all these uh, activities. you don't know where to то как вы пойдете? Поэтому мы сейчас здесь, чтобы говорить не только о развитии футбола высших достижений, но и о массовом футболе, о женском футболе, о профессиональном футболе. Мы должны затронуть все аспекты. Аспекты развития маркетинга в футболе, привлечения спонсоров, работы с болельщиком. Все это ваше. Ван Кочин. Uh, uh, ладно, на русский перехожу. <laughs> Я просто к тому, что э, э, футбол все-таки спорт номер один, э, это вид спорта все-таки считалось до последнего времени ну, как бы сугубо мужской, э, сейчас женский, да, то есть вы вот как женщина и футбол. Как она женщина? Ну да, женщина и футбол, то есть как бы это вот вроде... Maybe you you know the one of the slogans uh, the FIFA president Mr. Blatter has uh -huh. is that the future is feminine. And uh, already today I can tell you that every tenth registered player is a woman which yeah. is really showing you know the, the number of the, of the ladies being now involved in a game. И цифры говорят сами за себя. Каждый десятый в мире зарегистрированный игрок – это женщина. Of the mm -hmm. uh, и на прошедшем недавно Конгрессе FIFA на Маврикии в июне uh, была избрана первая женщина член исполнительного комитета. Thank you. <laughs> Начало дискуссии состоялось, но ну, а затем был день второй, основополагающий, который, в общем-то, много решал, конечно же. Вы долго заседали. Какие э, вопросы все-таки решили и решались? Семинаром в Костроме в очень правильном месте. Мы начинаем новый цикл обсуждение с региональными федерациями стратегии развития футбола до 2020 года. Наша главная цель – это выработать консолидированный курс всех субъектов футбола и региональных федераций, и профессиональных лиг, и клубов. Поэтому мы сближали свои позиции, в чем это замечательное место нам и помогло. Место-то чем помогло? Ага. Тем, что были все очень доброжелательны, что те противоречия, которые иногда проскальзывали, мы их здесь существенно сгладили, сблизили свои позиции. Понятно, что объективно существуют разные цели у разных субъектов для лиги. Это выступление их клубов, извлечение прибыли из их деятельности. Задача же региональных федераций ⁇ это прежде всего массовый детско-юношеский футбол. Поэтому, конечно, ресурсы, как всегда, ограничены. Надо находить компромиссы. Ну, я знаю, вы сегодня побывали на двух футбольных базах, Костром, Спартак, Динамо. Вот, ваша оценка, ваша дорога? Я достаточно хорошо знаю инфраструктуру, предназначенную для развития футбола в Костромской области. И должен сказать, что, конечно же, происходят позитивные изменения. Прежде всего, это касается стадиона «Урожай», который в свое время стал основным местом проведения всероссийских соревнований по футболу. И выступление клуба, представляющего Костромскую область «Спартак». Вот, вполне позитивное впечатление от этого спортивного объекта. В хорошем состоянии находится тренировочная база футбольного клуба «Спартак». Все, что касается центрального стадиона города, вот я полагаю, что спортивный объект являющейся визитной карточкой области, должен развиваться в интересах развития спорта в Костромской области, в том числе и футбола, совместными усилиями руководителей области, города и нынешних собственников этого спортивного сооружения. Мы крайне заинтересованы в том, чтобы на футбольной карте, на спортивной карте страны центральные спортивные объекты действительно отражали сегодняшнее состояние развития, отношение развития к спорту и к развитию футбола в тех или иных регионах страны. Полагаю, что столь удачное место, которое, где расположен центральный стадион, требует и консолидированной позиции всех, кто заинтересован в развитии спорта и футбола в том числе на территории Костромской области. У нас две команды сейчас пока, то есть второй и третий дивизион. Вообще вот тенденция подпитки вот игроков из как бы из регионов в Европе, насколько она, что то есть ну действительно и интересно, насколько, или же только лишь, например, Рим, там, образно говоря, Мадрид, там, Глазго, Лондон, то есть вот оттуда из спортивных школ подпитка идет сборная или же в элитные клубы? Ну, это из, из как раз вопрос, который мы тоже обсуждали сегодня утром, и все согласны, что без клубов футбола не будет. Но мы не сможем рассчитывать только на профессиональные клубы, на которые находится в странах намного меньше, чем любительских клубов. Из-за этого придется нам работать не только с профессиональными, но Прежде всего, с любительскими клубами, чтобы они поняли, что не покупать игроков имеет смысл, но выращивать своих игроков. И, может быть, если ты выращиваешь хороших игроков, ты сможешь дальше их продавать, зарабатывать какие-то деньги. Но самое главное, что вот как раз концепция работы клубов, чтобы они поняли, что это не решение для них покупать иногда нехороших игроков за большие деньги и не выращивать своих талантов, которые, конечно, после всего должны играть за национальную команду страны. Спасибо. Николай Александрович, все-таки основное направление, поскольку главный вопрос стратегии развития российского футбола, основное направление, моменты, может быть, которые обсуждали сегодня и решали Анатолий Иванович Рабьев совершенно справедливо сказал, что мы исходим из главного понимание того, что Российский футбольный союз в названии самой организации как раз и заключается в глубокий смысл ее жизнедеятельности. Российский – это наша любимая огромная страна. футбольные – это все субъекты футбола, которые развивают этот вид спорта. И союз – это объединившиеся с общими целями и задачами различные субъекты российского футбола. Клубы, федерации, лиги, э в конце концов, болельщики, специалисты, работающие в футболе, которые консолидируют свои усилия, вырабатывают единую программу развития этого вида спорта в нашей стране. Наша задача подготовить реалистичный документ развития футбола в нашей стране до 2020 года, определив в нем основные позиции, основные направления развития. На наш взгляд, акцент должен делаться на развитии детско-юношеского футбола, массового футбола, конечно же, успешного выступления наших национальных сборных команд. Приоритет в этом направлении мы для себя уже определили. И полагаю, что именно сборные команды как раз и объединяют нацию, дарят миллионам поклонников нашей страны в радость от успешного выступления наших национальных сборных команд. Но чтобы они приходили, эти успехи, конечно же, мы будем создавать условия для развития и профессионального футбола, футбольных клубов, и, конечно же, инфраструктуры футбола, от которой зависит, опять-таки, комфортность пребывания поклонников футбола. На спортивных сооружениях в момент проведения спортивных состязаний многих интересует. Весна, осень. Разворот будет. Не солнцеворот? Вернемся. На данном этапе будет проведен, как мы и обещали, анализ итогов перехода на новую систему проведения соревнований. Осень, весна. Вот я полагаю, что решение будет взвешенным на основе проведенного глубокого анализа и позиции всех субъектов российского футбола. Переход затронул интересы не только футбольных клубов, различных лиг и дивизионов, он затронул и федерации, жизнедеятельность федерации футбола в различных регионах, интересы болельщиков. И я полагаю, что с учетом огромной территории нашей страны, различных климатических условий, состояния инфраструктуры, мы должны взвешенно проанализировать итоги состоявшегося перехода и принять решение исключительно в интересах дальнейшего развития футбола и поклонников футбола нашей страны, которые приходят на спортивные соревнования в различные э, периоды их проведения. Я так думаю, что все присутствующие на этом семинаре многое почерпнули из вышесказанного, ну и посмотрим, какие будут результаты. Впрочем, это на сегодня все. Я с вами прощаюсь. Желаю вам всего самого доброго. Любите спорт, занимайтесь физкультурой и будьте здоровы. До встречи через неделю на Костромском информационном телевидении. Спорт актив. Наш позитив.